Солянку я всегда готовлю после застолья, потому что остается большое количество варености и копчености. Для этого лук нарезаем кубиками, огурцы нарезаем кубиками, обжариваем все это на растительном масле, добавляем томатную пасту, немножко соль, сахар. Все это протушиваем, добавляем все, что есть в холодильнике, колбаску, сосиски, копчености. Все это слегка обжариваем, добавляем водичку, соль, перец по вкусу. Добавляем жидкость от маслин и маслины в самом конце. Также добавляю лимонного сока, добавляю зелень, и соляночка готова.